студии «Ремонт и расстрой». Я, Виталий, готов вас познакомить с новым нашим данным объектом. Это ремонт однокомнатной квартиры студии в ЖК «Весна», Вашего, дом 11. Мы здесь выполняли ремонт квартиры под сдачу в аренду, выполняли следующие работы: монтаж натяжного потолка, поклейка обоев, укладка линолеума, укладка плитки, установка сантехники. Что, пойдемте посмотрим.